Делаю спальню мечты из Pinterest своими руками, день четвертый. Уже привычным способом укрываю поверхности и приступаю к работе. В мои планы вообще не входил этот этап, но он оказался важным и самым долгим из-за того, что нет нужной сноровки и инструмента. Мне нужно было отбить весь плиточный клей со стены. Перфоратор с этим не справился, поэтому делаю все вручную. В ход шло все подряд, чтобы снять остатки клея. И зубило, и какой-то неизвестный инструмент, забытый случайно кем-то и когда-то у нас дома, и даже канцелярский нож. В моменты моих отчаянных попыток все это отодрать. За день я не смогла с этим управиться, поэтому на помощь пришел муж. Вдвоем дело шло гораздо быстрее, и лучший инструмент, который снимает слой клея, оказался обычный шпатель. На ускоренном видео кажется, что все так просто и быстро, а вот как это было в реальном времени. Просто трэш. Наконец-то, избавившись от плиточного клея, готовлю стену к следующему этапу – штукатурке. Для этого вооружаюсь валиком и грунтую стену. Очень радуюсь, что дело идет. Подписывайся, чтобы увидеть результат и следить за процессом. Пока-пока!